Друзья, всем большой привет! Мы сегодня выбрались за все лето, наверное, первый раз погулять и вообще дела порешать и погулять заодно. Погода стоит просто летняя, жаркая такая. Я вот зажарилась в этой кофте, я просто не могу. Градусов 30, наверное, 35 на солнце. И мы решили не сидеть дома, и пусть подождет наш ремонт, потому что он уже достал, реально. Олег сейчас пошел заплатить кредит. Что, ты мне их отдаешь? Я тебе. Давай мне. Пусть у нас, да, лежат? Мы взяли Егора с собой и решили вот покататься. Планируем поехать посетить в магазин Касторама. Наши прогулки, они такие. Они связаны все-таки с нашим ремонтом. Так нельзя садиться. Сейчас полиция увидит, скажет, почему мальчик за рулем. Давай, лезь назад. Жарко тебе? Давай я кофту сниму. Забирай зонт. Давай. Да, я тебе сейчас кофту сниму. И мы просто ни разу не были на западном в Кастораме. Как-то вообще западный район города не посещали. Вот сейчас хотим поехать, еще какая-то роща там что ли есть, может быть еще удастся прогуляться там. А потом, когда вернемся, я обязательно покажу, чем мы сейчас занимаемся на данном этапе нашего ремонта. У нас сейчас, значит, началась стройка, перестройка второго этажа. Опять грязные работы, опять вот это все сыпется теперь на сделанный уже первый этаж, вся эта грязь, гипсокартон, опилки, стружки. В общем, я все сегодня вам покажу. Мы не приехали. Вот она, Левицовка. Сейчас мы развернемся. Мама немножко нас сбила. Глянь, какой район. Живет писнейший. Да. Многоэтажки, многоэтажки. Машин мало. А дальше поле. Но Дальше самое поле. интересное, что здесь торговые центры классные. И вообще здесь много развлекалок таких на западном, прикольных, которых нет в центре. Нравится людям здесь жить? Я вообще не понимаю. Так далеко, мне кажется. Вот они новенькие домики, свечечки. Чего рынок? На улицах осень. Да, Оптошка, детский супермаркет. Понятно, светофор не работает, люди едут сюда хотят. И вот он, Золотой Вавилон, я так понимаю, Касторама, она находится на территории Золотого Вавилона. Круче вам сказать. Если бы еще за этими домиками было море, то было бы очень круто. Касторама. Наконец-то, я столько нервов вообще Еще потратила за эту поездку. гадость. Дайте мне воды обычной. А, Там же есть... Нет, я такого не буду. Сладкую. Зай, мы же купили бутылку. Я ее кидала туда. Вот. Не дает воды, не допросишься. да. Тихонечко. Все, идем. Берем тележечку. Опа, здесь тоже десюлик надо засунуть. Фу, тут такой запах. О, ты меня снимаешь, а я тебя. Прикольно. Прикольно? Две камеры, да, на одну смотрят. Мы зашли в самый крутой отдел. Смотрите, какие орхидеи. Красотки. С патифилумы по 940 рублей. Вау. Добряшки.
Егорка, давай смотреть. Ой. Что тут у нас? За растюхи. Кактус. Какие прикольные драцены. Вот замиокулькасы по какой цене. У них такие листики классные. Кашпо. Так, смотрим кашпо. Нужно кашпо. Берем белое. И без тарелки. Вот здесь не трогай руками. Вот здесь давай смотрим. 140, 180. Без тарелки. Вот они какие гипиастрины. По 360 уже цветут. Так, кашпо. Вот. Попались. Я тут даже кашпо не нашла. Такие как лера. Красивые, да. Все, кашпо тут нам понравились. Вот такие полочки. Так как в детской будут комнатки маленькие. Да, здесь можно сесть, посидеть. И все так компактное, можно сложить игрушки, книжки. На белое, наверное, лучше подойдет. Да, ну со столом вообще идеально, если так, и Кириллу, и Егору. А вот этот вариант, Олег. Вот хорошенький. Здесь стол такой идет, можно вдоль стены этой длинной сделать. Тут Да? такой длинной стены. Ну вот это, где будет разделительная стена. Вдоль Вдоль нее, неё? да. Даже 3 не знаю. ячейки, 1500. Полочки. Тут отдельно полочки. А на чем они держатся? А, на вот таких креплениях. А это вот набор полок за 700 рублей. Мгм. Сейчас я найду. А вот смотри, для инструментов тебе. Ой, это для меня. Класс, да? Это пластмассовое, что ли? Ну да. Да, это пластмассовое. Прелесть, правда? Да. Так, стеллажи поменял. Вот еще стеллажики такие дешевенькие. И мы плавно переходим в любимый отдел люстры. Просто кто-то почитает, график не подойдет, а Ну что вам сказать, люстры тут пока что. Вот такая подобная у меня в ванной. Она 2800 стоит. Здесь она стоит 5, почти 1000, 4 с чем-то. Я даже не знаю, что бы я выбрала себе. Я смотрю, вот таких вот много люстр, как змеюки. Это они мне так ассоциируются со змеями. И это какая-то не ахти. Нет, нету люстры, которая бы мне понравилась. Сейчас вот здесь посмотрим. Ну, здесь вообще какой-то прошлый век. Ни о чем. Вот какие.
ванных комнат. Все, уходим с этого отдела, вообще ни о чем. Где мой муж? Вон он гуляет. Лопаты, перчатки. Вот смотрю шторы в зал. Но вот это она с каким-то более красным отливом. Я хотела что-то в таких фиолетовых тонах. Это похоже. Честно сказать. Нет ничего, на что упал бы глаз. Все какое-то. Короче, стоит дорого, а выглядит дешево. И качество, я бы сказала, так себе. И из этого отдела, наверное, уйдем. Нет, пока не уйдем. Подушки. Хочу еще глянуть подушки, что почем. 800. Ну, они большие. Куда такая большая подушка? И цены в Лерашке можно по 350 купить. Маленьких на диван подушек. А, вот еще ткани. Да, вот в сиреневых, фиолетовых тонах. Ну. Это сильно яркие. Эту по-любому надо сочетать с какой-то еще. Она одна смотреться не будет. 829. Ну, если сравнивать ткань с той, которая вот у меня, на Каменске были шторы, то по качеству она хуже. Ну, вот это понравилось. Оттенок. Хотя, может быть, если он просто с фиолетовой, с этим висит, поэтому я смотрю ковры. Даже примерно не представляю, что бы я хотела. Но вот сейчас модно вот такие потертости. То есть не ярко выраженный рисунок. Ну, может быть. Славные коврики с овечками в детскую комнату. Ой, тут много. И зайчики какие-то. И вот эти с сотами тоже приятные такие. У меня вот еще вопрос, какой же коврик купить в ванную комнату. Купить вот такой с сотами. Ну, я хотела круглый. Выбор тоже не ахти. О, я вижу плинтус. Сейчас надо выбрать плинтус. Может быть, здесь мы сможем найти. Хотя смотрю так по наполняемости. Вот он наш где-то цвет 101. По-моему, его тоже нету в наличии. Сейчас смотрим открытую лестницу на чердак. Цена такой лестницы 4224, ну как бы достаточно дешево, я считаю. Есть без утепления, вот это за 4200, и 8800 с утеплением. Вот муж мой уже ее схватил. Сейчас будем помещать как-то в машину. Наверное, отдельную тележку надо. Мы ее так не дотащим. Пойду я за телегой. И вот так он ее потом сделает. Ну, лучше, чем просто так. А пусть дотащат грузчики или кто-нибудь тут есть. А вообще вот такие лесенки.
А вот дощечки под лесенки. Я тут таскаюсь с вот этими трубами, мне так неудобно, ничего не потрогать. Вот дощечки, из которых можно собрать лесенку. Ступень называется, а не дощечка. И собирается вот такая вот лестничка. Краситься в какой цвет ты хочешь. 560 рублей. Сорт хвоя. Что тут еще? Палочки. Вот тоже очень крутая лестница. Но мне все равно кажется, целое дело обшивать ее, лестницу эту, такими дощечками. Это выпиливать столько. Сыночек, что ты делаешь тут, кися моя? А кися моя ломает стабилизатор, да? Нет, он не стабилизатор, а как монопод называется, да? Папа вот засунул себе в тележку лестницу. Ну как мне таскать? Бросил нас и ушел. Ой-ой-ой-ой-ой. Мы такие домой. По Зорге, по-моему, улица называется. И увидели в парке огромного динозавра. Решили остановиться и посмотреть, что там. Я на фотках в Инстаграме видела у девчонок публикации с этого места, но сами мы не были. Так что хотим кушать, устали, но решили зайти в парк. Вот такой орущий динозавр. Кричащий, рычащий. Пойдем. Мы пойдем на него. Нет, пойдем туда. Какой страшный зверь. Вот он такой большой. Пойдемте. Какие лапы. И долго ты будешь так ездить, сын? All my friends, they're living in the daytime. I ain't got no time for that. All my friends, they're laying in the sunshine. I ain't got no time, no time. I live at night, born at dusk, at dawn I die. I live at night, I live at all my friends telling me I'm crazy, that I should live the same way as them. But oh my God, they'll never see the dark sky. Light up my electric eyes again. If I go under blue skies, I'll burn up before sun.
МФЦ может съездить, он все работает в субботу. Кстати, да. Вы, Мы ж говорит, сдадите, а ездили. в понедельник уже в ход они пойдут. А то так только в понедельник сдадим, они пока начнут обрабатывать, они только во вторник попадут. Так вот, смотрите, что у нас происходит на втором этаже. Делим комнату на две части. Ой, там так темно, внизу не видно ничего. Саморез. В общем, Три. постелили на пол USB панели. И вот эта комната будет у нас Егора. Так, там такой вот заворот. Вообще не крутятся, да? Вот так. А это Плохие, да? большая будет перила. И вот такой вот Это коридор. Леруа я купил, Шамиль. А были в коробочке еще маленькие такие. Ну вот, Может, они вот получше. так видно коридор Ты не какой. пробовал их? Ну, не очень широкий. А и коробочка пластмассовая. Ну, которая как-то была. так. Это наша спальня. Ты Здесь. из них брал такие санузел. обычные шурупы. Так что вот так. Продолжаем. Сейчас я посмотрю. Все сначала.